Как отучить собаку не кусаться, а? Как отучить? Все руки искусала. Башмаки сгрызла, руки искусала. Что за питбуль такой? Что с тобой делать? Непослушный питбуль. Как отучить? Как отучить собаку не кусаться? Ну, что делать? Наверное, надо просто сказать, не кусайся. Не кусайся. Работай. Ну-ка, кушайся, давай, кушайся. Ну-ка, не кусайся. Все, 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 кусайся, кусайся. Кушайся, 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 собака. Кушайся. Нравится вот мне Джинка, она не крупная и не маленькая, такая среднячок собачка, ее и на руки можно взять, не тяжело, и запрыгивает он папке на руки легко. Тайсон он такой тяжелый, неуклюжий. Голос. Голос, Джина. Джина. Ну-ка, дай. Голос. Возьми. Сучка. Сама мне эти тапочки сует, чтобы я с ним поиграл. О, опять за свое. Может, пойдем погуляем, Джина? Гулять пойдем? Гулять пойдем, Джина? Возьмем эту шкуру, на тарзанке повисишь там. А то сегодня взяли канатик, что-то она его там начала рвать. Не подходит канат, нужна шкура прям. Шкура надолго хватает. Погода хорошая. Пойдем, Джина, погуляем. Дядик дома пусть спит, все равно он лежит. Ничего ему не хочется. Гулять пойдем? Гулять пойдем? Пойдем. Давай тогда шкуру сейчас возьмем с морозилки. Вот она твоя, да? Вот пакет твоей шкуры. Заготовленная шкура в морозилке. Все, одеваем. Не переодеваемся. Знаешь, а ты дома, надеюсь, не обидишься на нас, что мы с Джиной пойдем гулять, а ты дома будешь сидеть. Ну, мы пойдем, короче, по-быстрому позанимаемся, побегаем. А ты лучше дома лежи, ладно? Да, и чё ты глазом моргаешь? Ну, глазик что-то попарит, да? Бабка поцелует, и всё пройдёт сразу. Ну, глазик. Ну и носик. Кстати, друзья, я заметил, что у Тайсона почти всегда нос тёплый и сухой. А у Джинки всегда он либо влажный и холодный, либо сухой, но тоже холодный. Получается, все, что говорят, если у собаки нос холодный или сухой, значит, она болеет, все это фигня. Да, Тайсон? Ну, Тайсон здоровый пес. Нос сухой, теплый.
У Джимки нос холодный, мокрый, никто не болеет, все здоровы. Иди, зёпай, смотри, как он любит сидеть. Сидеть на жопе, на коленке у меня жопой своей. А, Чаша? Сейчас я покажу, как Джина носки мне носит. Джина, носок мне принеси, носочек. Джина, вот носочек, вон носочек. Нет, не здесь, вон там. Нет, нет. Джина, носок, носок, вон носок. Джина, вон носок, возьми. Эй. Тайсон, да. Вот Джина, носочек, носочек, Джина. Вон носок, Джина. Носок возьми, вон. Молодец, давай сюда. Дай сюда папке. Дай, Джина, папке, дай. Молодец, смотри, моя сладкая. Блин, правда уже весь мокрый, а? Сейчас слюней столько, блин, как у Тайсона. У Джина иногда слюней, блин, столько, больше, чем у Тайсона. Куда у тебя слюня, Джина? Носок только пронесла, в рот взяла, он сразу мокрый стал. Зевает. Гулять сейчас пойдем, да. А где поводочек? Поводок где твой, Тайсон? Ой, Джина. Тайсон-то знает, что там. Раньше у Тайсона был здесь поводок, он приносил. А теперь... Он там, он только вот так может показать и все. Да, Джинка? Вроде бы не холодно. Обойдемся вот такой ветровочкой. Папка купил вот такую вот толстовочку. Она толстая, классная. И когда вот в этой куртке, она вроде тонкая, но она ветер не пропускает и вроде холод держит. Такое ощущение, что там дождь начинается. Так. Вот такой канат сегодня брал. Она его с другой стороны вот здесь разорвала. Чуть-чуть повисела. Это ТБшный канат, вон, смотрите. И все, он уже, короче, пошел. Пошла так что. Я его беру чисто, если по дороге встретим какую-нибудь питбуля и ретяжки поиграть. Вот резинку беру и вот эту шкуру замороженную. И все, нам больше ничего не надо. Вроде бы, да, Джина? Все это в рюкзак. Стек у папки всегда с собой. Опа! Джинку понадобилось снимать с одной собаки, не помню с какой, с Чинки что ли, вроде бы ты никого там больше не захватывал жестко. Все, Тазик, мы тебя любим. Иди, отдыхай. Или ложись. Иди туда, Тазик. Молодец, ну Тазик, он послушно, никогда не обижается. Потом придем и тебя возьмем. Ладно, Тазик? Все, пока. Только в окно смотрели, все нормально было, и вот дождь пошел. Пипец, вот не успел выйти с подъезда, уже весь мокрый. Нахер вот это, я рот пошли домой, блядь.